Купили ребенку самокат. Как всегда, очередная покупка, которая уже в конец сезона пришлась. Нет, чтобы в начале лета, да? Катайся, зай. Кто тебе купил? Мама. Тебе нравится самокат? А какого цвета самокат? Все, зависли, называется. Про это я уже не помню. Все, уехал. Красавица возлегает у нас в коляске. Открытые ворота? Ну, здорово. Не, мы туда не пойдем. Вышли мы прогуляться. Я вчера приболела чуток. Точнее, так, вчера сильно приболела. Сегодня меня чуть-чуть отпустило. Что-то вчера накрыло меня прям, и озноб, и температура, и тело все ломит. И белый друг встречал меня с распростертыми объятиями. В общем, мы с ним вчера сдружились. И всю ночь я думала, что все, мне пришел капут. Главное, я думала о том, что самое главное, чтобы дети были здоровые. Я-то фиг с ним. Проболеюсь, и все. Так, а то как-то в отпуске болеть совсем не камильфо. Егор, нам не туда, зай, а видишь, нету больше дороги. А дорога туда идет вперед. Да, дорожка. Вот, сегодня вроде как отпустила. Мама вчера мне давала таблеток. Потом дала мне сегодня отоспаться. Забрала Егора, ушла с ним на несколько часов. Они гуляли. Мы с Анькой выспались. И мне получило. В общем, сон, отдых. И тело восстанавливается. Вот к вечеру вышли погулять. И наконец-то чувствую в себе небольшие приливы сил. Потерял тапок ребенок. Вот. Хорошо, тут свежо. Птички поют, деревья шумят. Сейчас немножко погуляем и пойдем на ужин. Да, скажи? Да, озеро. Дорога, катись давай, сейчас догоню. Дай мама прокатиться. На. Ну-ка, подержи-ка, поснимай. Я сейчас поеду. Сейчас мама уедет куда-нибудь не туда еще. Осторожнее. Да, я на бабушке поеду. Подожди, бабушку догоню. Давай к ней. Навстречу поедем. Ой, осторожнее. Ой, здорово. Давай. Наверное, мне тоже надо купить самокат, да, Егор? Купим маме самокат? Нет. Нет у него баночки денежек. Так ты накопишь и купим маме самокат. Баночки у него нет денег. Он все пообещал Бабе обещал. бабе отдать. Из копилки его модной бабе обещал отдать. Все лето мне обещают. Идем тут такие гуляем. И смотрите, в беседке-то съемки проходят. Какой-то передача, оказывается. Все в руссконародных костюмах. Камера стоит. Звук сверху навешивают. Тут, смотрите, все в красивых платьях. Сейчас, видимо, петь будут, наверное. Наверное. Смотри, какая красота. Обалдеть. Вот так вот. Какие тети красивые, да, Егор? Наряд. Какие нарядные у тети. Платье-то. Дай покататься, а? Дашь дедушке, дашь покататься? Дашь покататься, дедушке? Егор? Я не хочется покататься. Все, поехала. Тут всякие еще стоят. Молодец. Самое главное на транспорте. Молодец. Личный транспорт, да. Слава богу. Ой, какие красивые, ну вот. Красота. Давай, Ну, давай. Ой, прелесть какая. В YouTube Ну все, да. Московским зрителям привет передавайте. Что вы тут снимаете-то хоть? Расскажите. Московским зрителям привет. Вот я не умею, вот говорите точно.
Это просто так и всё. Хорошо. У меня просто свой видеоблог. Смотрю, такие красавицы стоят. Так Вы петь приятно. будете? Да, мы будем петь, оставайтесь с нами, послушайте. Очень. А потом вы уже вставите в свой видеоблог. Хорошо, Вот отлично. это будет правильно. Зачем какие-то заученные речи и так далее, да? Замечательно. Всё здорово. Мы вас Замечательно. приглашаем. Где-то здесь сейчас мы будем петь. Скоро, да, уже будете Да. петь? Замечательно. Смотрим, как передачу снимают на ОТВ для Челябинска. Очень интересно. Вы поете, пока не стемнеет. Значит, мы делаем вот, как сейчас мы будем записывать как концерт. Смотрите, какая профессиональная аппаратура на таких штативах. Такой вот звук. Я такие только в телевизоре видела. Обалденно. Как тети петь будут? Пойдем? Сейчас будут петь уже тети. Мама хочет послушать, как тети петь будут. Потом мама в своем ролике покажет, как тети петь будут. Смотрите, какие-то замочки повешены. Только сейчас увидела я. Какие-то замочки, чтобы вернуться. А совет да любовь написано, смотрите-ка. Какие-то, видимо, свадебные, что ли, здесь. Вот красивый какой-то. Вместе навсегда. И как в детстве когда-то наша белая хата небом солью встречает меня. Здесь прошли мои годы, пережили годы, и сама же обитель моя. Здравствуй, здравствуй, станица, я вернулся, как птица возвращается по весне. Дорогая станица моей жизни, страница навсегда, ты со мной, ты во мне. Дорогая станица моей жизни, страница навсегда, ты со мной, ты во мне. В общем, как оказалось, мы попали на передачу «Искры камина». Это какая-то супер рейтинговая передача в Челябинске про русское народное творчество. Ну, там песни, пляски, я так понимаю. Ну, то есть вся вот такая культура. И она проходит утром, показывают, да, по выходным, да? И, в общем, они снимают одним блоком в один съемочный день, сразу несколько передач. Я так понимаю, что раз в неделю эта передача выходит, они вот за один съемочный день пытаются снять 4 блока. И сегодня снимается октябрьский какой-то выпуск. Здесь поет ансамбль из Увелки. До этого это более возрастной ансамбль. До этого они брали интервью более молодого ансамбля. Поэтому сейчас они будут записывать концерт. То есть как они будут петь. Сказали, что будут петь до самой ночи. Поэтому я думаю, что мы еще успеем застать. Пойдем сейчас пока покушаем. Скакалом садиком зеленым, кольцо блестело на руке. Скакалом садиком зеленым, кольцо блестело на руке. Кольцо казачка подарила, когда казак ушел в погон. Она дарила, говорила, что через год буду твоя. Она дарила, говорила, что через год буду твоя. Из-под дуба, дуба, дуба речка течет, а за этим ручейком Любушка живет. Люба, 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 Любушка моя, если любишь, Люба, поцелуй меня. Вот год прошел, казак стрелою, село родное поскакал. Завидев домик под горою, забилось сердце казака. Завидев домик под горою, забилось сердце казака. Из-под дуба, дуба
любишь, Люба, поцелуй меня. Когда мы были на войне, когда мы были на войне, там каждый думал о своей любимой или о жене. Там каждый думал о своей любимой или о жене. И я, конечно, думать не мог, и я, конечно, думать не мог, когда на трубочку глядел, на голубой ее дымок. Когда на трубочку глядел, на голубой ее дымок. Как ты когда-то мне лгала, как ты когда-то мне лгала, что сердце девичье свое давно другому отдала, что сердце девичье свое давно другому отдала. Но я не думал ни о чем, но я не думал ни о чем. Я только трубочку курю с турецким горьким табачком. Я только трубочку курю с турецким горьким табачком. Я только верной пули жду, я только верной пули жду, чтоб усмирить печаль свою и чтоб пресечь нашу вражду, чтоб усмирить печаль свою и чтоб пресечь нашу вражду. Когда мы будем на войне, когда мы будем на войне, навстречу пулям полечу на вороном своем коне. Навстречу пулям полечу на вороном своем коне. Но видно смерть не для меня, но видно смерть не для меня. И снова конь мой вороной меня выносит из огня. И снова конь мой вороной меня выносит из огня. И снова конь мой вороной меня выносит из огня. Егор нашел коллегу по цеху еще с одним самокатом. Вот они, друзья красавцы. Кто вперед? Ну-ка. Давайте, поехали, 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 поехали. Опа! Анька оседлала бабушку у нас. Аню сняли в передаче, так что в искрах камина, видать, Аня, ты будешь участвовать у нас. В октябре ждем тебя на ОТВ, да. Зритель наш. Главный зритель.